Приветствую, друзья! Давно не виделись. У нас тут ураганные ветра по погоде начались. И что-то вот как с пятницы начало дуть и до сих пор дует. Вон аж, ну такие порывы до 15 метров фигачат. А так в стабилку где-то 5 метров. 6. И мы сидели дома. Не гонять никуда не ходили. Ну и за граем я никуда не ходил. Сейчас вот у нас 7-й выход будет за граем. Надо сюда по-любому, потому что у меня тут петли стоят на глухарей, надо их проверить. Уже неделя, больше недели прошло. 3 капкана еще надо разнести. Подготовил там место, но не закончились. Повесим петли, посмотрим, да домой. Да, ну вот сейчас вот промежутками бывает тихо. Вот если в этот промежуток он глухаря подымет, то может он его услышит, куда он сядет. А если ветер будет дуть, то он за грань ничего не услышит. Так что вот так вот. Ну ладно, посмотрим, что увидим, что будет. Я думаю, что-то интересное, может, и заснимем. Кто-то приходил. Коготочки вижу. Вон и там чуть царапался. Это я разрыл ее. Просто. Вот это был. Да, ветер, конечно, задувает вообще. Один раз было мне, но не здесь, в другом месте. Я за грай залаял. Там елки стояли. Подхожу, глухарь сидит на елке. Его же вот так вот. Елка качается. Пришлось тоже стрелять, так чуть-чуть стволом водить. Его обалдело ж даже. Нифига себе, он думает. Снял его. Услышал, что он сел, не стал лететь. Может, они сейчас при таком ветре тоже хотят быстрее присесть. Порывчики. Через болото пройдем. Болота настолько сухие, даже не чавкает под ногой. Чтобы их напоить, наверное, надо, чтобы неделю дождь шел. Ну, пусть так и будет, чтобы по снегу потом было хорошо идти. Тут было снизу сухо. Оп. Так, вот здесь у меня закончились капканы. Сейчас я повешу. Так, вот еще один. Пусть висит. Еще один осталось. Там надо будет капкан поменять. Я уже выкрутил, наверное, его. Так, и вот сюда еще шалаш сделал. Так, нормально будет? Нормально. Так, пусть висит. Тут вот такой стоял. Мне сюда попадалась куница. Ну, я сначала иду вначале проверяю. Смотрю, куница попалась без одной ноги. Потом прихожу сюда, она сюда попалась, лапу себе сгрызла. И пошла в другой сразу попалась. Хорошо не ушла, хоть так одна нога без ноги. Но вот с этого ни одна еще не уходила. Тут не без шансов, наверное. Так, куда-то за грай пропал. Опять со своими куницами. Больше ничего не может быть. Сейчас где-нибудь что и залает. Если нету, значит куницы. Так, с капканами мы все. Подготовка вроде как прошла у нас. Теперь двигаемся в сторону петель. Пока ничего не видел. Кроме ветра
ничего не слышал. Глухарь приходил. Тут тоже ее иголками было засыпано, я ее чуть-чуть раскидал. Пусть еще приходит. Так, вроде никто не приходил или непонятно что-то. Вроде нет. Идем дальше. Муравейничек кто-то тоже раздраконил. Говняги. Заграй кого-то залаял. Так, попалась глухарка. Это он глухаря лает. Там больше никого. Недавно, видимо, попалась. Да, сидит прям там дорога. Сейчас подойдем, посмотрим. Ну-кась. Так, я его вижу за края. Кого он лает, я пока не вижу, конечно. Ладно, пойдем лесом там. Все. Прекратила, что ли? Вроде меня видно не было, я шел тут по дороге. Кусты скрывали меня. Ты чего это? Улетела, что ли? Это он побежал за ней. За птицей. Чего мне показалось, что не улетела. Я что-то видел как будто. А, не, вот это мне показалось там. Нету там ничего. Значит, меня шуганулась. Увидела меня по дороге, когда шел. Скорее всего, да, надо было там пройти. Ладно. У нас один трофей уже есть. Так. Мне уже давно попалось. Хейтеров, наверное, сейчас будет. За глухарку мне на петле не прикажешь, кого ловить. Кого же он там лаял? Ну, кто-то был. Была птичка какая-то. Так, рогатина. Вот я ее чуть развернул, и оно стало лучше ловить.
колья стыкаем. Опа. Ладно, хорошо хоть не съели, а то я переживал, больше недели прошло. Так, может чуть-чуть повыше. Туда что-то подсыпать немножечко. Вот так вот, чтобы немножко притрамбуем. Вот так вот пусть будет. Она, видимо, вообще пару дней назад попалась. Не сильно что-то все и заметено. Заграй, заграй. Вон. Да ты что, по петле не ходи. Не ходи по петле. Да, попалась. Тихо. Вот, держи тебя. Тебе лакомство. Ты что-то лаял, но я не знаю что. Что ты туда заглядываешь? Там ничего нет. Да. Ну уже, видишь, не пустые идем. Все. Еще у нас там 2 петли по дороге. Туда, где глухарь попадался в прошлый раз. И мы еще там рядышком прям подняли одного. А, тут затянуто. Ну, птица была, видно. Вон она тут. Хотя тут какая-то и... Это, нет, глухарь или глухарка ходила. Петлю затянула. Расправим. Они относительно недалеко, где попалась. Может быть, она тут затянула, а в ту потом попалась. Я было тут прошлую охоту чуть-чуть поделал, и уже кто-то сюда прилетал на муравейник. Расковырял его еще больше. Кто-то рылся. Может и куница. Тогда я такие тоже рядом находил, но чуть снежка было, и все в куничьих следах было. Вот это вот куница ковыряла. Точно уже. Черникой накакала. Куда-то туда залазила в дырку. Вон лапа ее. Вот ее лапка. Не знаю, видно вам? Вон подушечка. Ой, смотри, что-то пробрали. Так, сейчас я тут еще кое-что хочу подправить. Сделать как раньше было. 2 петли. Сейчас мы чуть скрутим. Я с другого снял, там не работает, нерабочее протыхание. Поставил сюда. Да, ветер, конечно, залихватский дует. Так. Так вот нормально будет. 2 оборота и на узел. И так просто на завязочку. Но так вот ни разу не развязывался никто. Так, подладим чуть-чуть. Оп. Опачки. Чуть криво. О, так нормально. Нифига какая-то рогатинка большая. Рогатища просто. Так, и тут надо... Птица-то была. Да. Вон четко видно след птичий. И вон когти. Просто не пошла туда, да и все. Да, была. Но это точно птица, он шаги оставляла следы. Ладно.
След-то не маленький, не глухарь, наверное, может глухарка. Ну, камня тут хватает, пусть ходят. Вышел на дорогу, на обратную. И заграй куда-то пропал, уже давно его нету. Да и не слышно, ветер такой сильный шумит, что непонятно, если даже будет лаять, я не услышу ничего. Сейчас мне как будто везде мерещится, что он лает со всех сторон. Как поговорка. Хозяин, потерявший свинью, везде слышит ее хрюканье. Так и тут. Везде лает заграй. Так, ну в общем я все, выхожу уже. Почти дошел до мотора. Охота сегодня была удачная. Хоть и ветер мощный. Петли поймали. Лес поделился трофейчиком. Да, ветер мощный, конечно. Ну, заграя до сих пор нет, но надеюсь, он пошел домой. Если нет, то он тут все знает прекрасно. Знает, куда выходить. Так что сегодня все. Завтра мы поедем с отцом гонять зайцев, несмотря уже на ветер. И посмотрим, что будет. Так что не прощаюсь, ребят. Всего хорошего.